Всем добрый день! Вы на канале Вязание от Ангелины Азимок. Сегодня у меня очень интересная работа. Шаль. Многие ее просили связать. Мы с вами вязали, кто помнит, пончо и кофточку таким узором. А очень многие просили шаль. И сегодня такая возможность есть. Предлагаю посмотреть и связать замечательный узорчик. Шаль. Всем добрый день! Вы на канале Вязание от Ангелины Азимок. Сегодня у меня вот такая интересная работа. Подписываемся на Яндекс.Зен, YouTube, Рутюб, Телеграм, чтобы не пропустить новые видео мастер-классы. И через день у меня выходит видео. Вот смотрите, сегодня такая шаль. Чем она замечательная? Мы вязали кофточку, пончо вязали таким узором. И очень-очень было много просьб связать шаль. Шаль рельефными столбиками. Казалось бы, сложно, да? Но на самом деле это самое простое вязание шали. Если вы посмотрите мастер-класс, вы в этом убедитесь, я уверена, влюбитесь в эту шальку и свяжете. Вязание начинаем с воздушных петель. Сделаем колечко. Вяжется все прям очень просто, быстро. Это у меня слонимская пряжа. 400 метров 100 грамм. Оптимальное соотношение толщины и длины. 1, 2, 3, 4, 5. У меня крючок 2,75, можно троечку. Замкнули в кольцо и вяжем наши боковые группы. 1, 2, 3. Что такое боковая группа? Это те столбики, которые вяжутся в самом начале и в самом конце. 2 столбика, 3 воздушные петельки. Еще 2 столбика. 1, 2. 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И еще такая же боковая группа. 2 столбика с одним накидом. 1, 2, 3. И еще 2 столбика. Эти столбики будем вязать в самом начале и в самом конце. Три воздушные петли подъема. 1, 2, 3. Разворачиваем вязание. И в арочку вяжем опять наши боковые столбики. 2 столбика, 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И еще 2 столбика. 3 воздушные петельки. 1, 2, 3. Всегда будем вязать 3 воздушные петельки, чтобы вы могли запомнить. По центру у нас же здесь 3 воздушные петли. Ровно в центр вкалываем крючок. Столбик с накидом. 1, 2, 3. И столбик с накидом. Галочка у нас в центре. 1, 2, 3. Боковая группа. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. 3 воздушные петли подъема. Провязали боковую группу. Пробежались быстренько. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И вяжем 7 столбиков с одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Возвращаемся 1, 2, 3 к нашей боковой группе и провязываем 2 столбика, 2 воздушные петельки, 2 столбика. 1, 2, 3 петли подъема. 1, 2, 3. Разворачиваемся. Опять вяжем наши красивые столбики. 1, 2, 3. И вот здесь мы будем делать небольшие изменения. Они будут всегда, и это нужно запомнить. Как только мы провязали первый ряд столбиков, мы начинаем расширение. Вяжем 1, 2, 3. И в боковой группе
последний столбик с накидом. 1, 2, 3. И все столбики провязываем рельефными. 1, 2. Рельефными это значит за столбик. Так вот, за столбик. Получаем красивый рельефный столбик. 3 воздушные петли. 1, 2, 3. Легко запомнить. И столбик с накидом. То есть это мы с вами здесь будем начинать новый узор. 1, 2, 3. 2 столбика, 2 воздушные петельки, 1, 2, 3 петли подъема. Довязали рядочек, развернулись в обратную сторону, боковую группу связали, 3 воздушные петельки, они всегда у нас есть. И вот там, где мы вязали с вами столбик, мы вяжем галочку, основу для следующего узора. 1, 2, 3. 3 воздушные петельки, 1, 2, 3. И наш красивый узор нам нужно вязать здесь. Это у нас изнаночная сторона. Первый и последний столбик пропускаем, а вяжем только центральные. Вяжем вот таким образом. Рельефный, только изнаночный. У нас было 7, а теперь у нас будет 5 столбиков. Первый, последний не довязываем, остальные вяжем. 3 воздушные и галочка. И боковые петли. Довязали мы с той стороны. Опять поворачиваемся, боковые петли связали. 3 воздушные петельки, это мы уже с вами запомнили, они у нас всегда идут. И там, где галочка, мы начинаем вязание нового узора. Это просто 7 столбиков с одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. 3 воздушные петельки, это мы с вами тоже запомнили, они у нас всегда будут. 3 воздушные петли и навязываем наш центральный узор. Опять первый и последний столбик не вяжем, а вяжем только те столбики рельефными, лицевыми, которые у нас в центре нашего замечательного красивого узорчика. 3 столбика, 3 воздушные петли и довязываем эту половинку, как мы уже знаем. Вот такой рядок у нас должен получиться. И разворачиваем в обратную сторону и вспоминаем. В самом начале я говорила, что как только мы провязали первый ряд столбиков, нам нужно делать в этом ряду расширение. То есть мы 3 воздушные петли провязали и вяжем столбик с одним накидом для следующего узорчика. Да? 1, 2, 3. Раз мы оказались на изнаночной стороне, все столбики вяжем рельефными изнаночными. Вот такой узор, который легко запомнить. Он красиво смотрится. 100 грамм нужно для того, чтобы связать среднего размера бактус. И 200 размеров шаль. Бактус это шейный платок. Шаль это шаль. 7 столбиков провязали. 3 воздушные. И у нас центральный узорчик. Вяжем 1 рельефный. То есть 1 рельефный. И вот смотрите, здесь 1. В следующем ряду мы здесь будем вязать галочку, галочку и галочку. То есть у нас уже будет 3 узорчика. 1, 2, 3. Уже, да, вот такой у нас узор. И смотрите, как хорошо шаль расширяется. Это здорово. Это не всегда так бывает, но это здорово. Боковую группу связали, у нас столбик. Вяжем галочку. То есть весь узор повторяется. Я думаю, что принцип вязания вы уже уловили. И как бы нет смысла вязать дальше. Все уже понятно, да? 3 воздушные петли. Опять у нас здесь 7 столбиков. Первый и последний мы не вяжем.
Вяжем только центральные. Никаких новых нюансов вязания шали нет. Просто повторяем то, что мы уже вязали. Причем шалька простая, схемы нет, да. Потому что я вязала не по схеме, а по иностранному видео, по движениям рук. Но я думаю, что прям вот все просто очень. Вот такая красота получается. За счет того, что у нас рельефные столбики красивые. 1 вяжется, 3. Вернее, 1, 2, 3, 4. Ну, все как всегда. Обвязка. Обвязка. Очень много раз я ее вязала. Она у меня есть в плейлисте шали и бактусы на YouTube. Это просто петли Соломона. 3 рядочка петли Соломона и пышный столбик. То есть тоже очень-очень легко. Предлагаю освоить, связать такую шалечку. Нежную, красивую, интересную, очень быстро вяжется. Если вы попробуете, убедитесь в этом. Спасибо, если досмотрели ролик до конца. Для меня это очень важно. Обязательно пишите комментарии, обязательно пробуйте на каких-нибудь остаточках пряжи провязать узор, а уже потом связать и шаль. Подписываемся на Яндекс.Дзен, YouTube, Рутюб, Телеграм. Мы смотрим видео мастер-классы бесплатно через день. Они у меня выходят через день. До новых встреч!